Так, все здравствуйте. Сегодня вот снова хотел у костерка здесь такого отличного про вот эту сенситивную тему в самом-то деле по нынешним временам. Это СВО, Украина, Запад, элиты, Россия. И как бы с товарищем у меня здесь снова сегодня произошел спор такой. И прям, то есть я так как-то более-менее так вроде бы обоснованно спорил. Так и он тоже вроде бы спорил. И как бы, как сказать-то, это все-таки был спор, дискуссия без какого-то, то есть мы какие-то границы не перешли. Ну, он такой достаточно спокойный, так-то сам по себе тип. Но насколько у нас огромная разница в восприятии всего, что было вот в той истории, той самой истории. То есть я как бы так вот с ним мы спорили, и там как бы просто столкновение двух каких-то совсем разных парадигм. Причем, ну, как бы, я вот со своей, опять же, колокольни я смотрю, то есть там, ну, у меня тоже есть какой-то опыт там в социальных теориях и так далее. И я так вот смотрю на это, и я, например, вижу, что он некоторые вещи, ну, во-первых, рационализирует, то есть просто берет вот, и объясняет. То есть откуда информация, ну, собственно, понятно, из каких-то либеральных источников, каких-то вот этих вот пабликов там. У нас с самого начала спорта закрутился насчет того, что, то есть, но после его фразы «путинские СМИ», ну, как-то меня вот сразу стало как-то вот смешно, я начал смеяться, потому что это такой вот ярлык, который такой либеральный ярлык, естественно. То есть получается все, что противоречит картине мира того, что, ну, то есть он, допустим, не говорит, конечно, что Запад там хороший, что Запад там прав, это не говорит прямо, ну, какая-то же должна быть база в самом-то деле вот в этом споре. Просто делается утверждение, все строится вокруг того, что Россия напала на суверенную страну. Вот и все. То есть в отрыве от какого-то контекста там начинаем разбирать этот контекст, и там что-то вот у нас происходили какие-то странные немножко иногда дискуссии, потому что вот у меня одна история, у него другая совсем история. Я начал сильно смеяться, когда я предположил, что он скажет, что снайперы на Майдане были российские. Ну и когда второй раз это уже пошло, утверждение, я прям реально смеяться начал, потому что он сказал, что эти снайперы были присланы Януковичем. Я вот реально начал смеяться. Ха-ха-ха-ха-ха. Я ему только что объяснял. Вот только что ему сказал, как сказать, канву. Опять же, вот канву именно такую теоретическую, общую, которая как бы обосновывала именно теоретически, концептуально, почему там были снайперы, скажем так, не российские точно. То есть я ему только до этого сказал, что там почерк, вот этот вот метод использования снайперов на протестах, это метод ЦРУ, и он использовался не только на Майдане, да и до Майдана уже он использовался несколько раз. То есть это отработанная технология. Он на это почему-то не обратил, естественно, внимания. То есть, как бы, ну, опять же, он скажет, откуда эта информация, опять про путинские СМИ. А информация-то вообще-то известная. То есть там и в советское время. У меня есть несколько книжек, что творила ЦРУ вообще. Советских книжек про ЦРУ. То есть это такая вот организация, которая очень такая, она работает в неправовом поле совсем, делает, что хочет, у нее там неограниченный бюджет.
который там выведен за пределы бюджета США вообще, то есть его не видно. И то есть они творят, что хотят. Вот кучу уже всяческих переворотов организовывалась именно с помощью ЦРУ. То есть эта организация, мягко говоря, с очень грязными еще такое мягкое слово, методами. Поэтому вот использование снайперов на Майдане, допустим, это уже такая вещь известная. То есть обвинять в этом Януковича, ну то есть там какое-то обвинение было, что вот Янукович прислал снайперов, потому что они там откуда-то там пришли. Блин, а вот было у нас, писали прямо интервью, брали. Даже нашли тех наемников, грузинских снайперов, которые там стреляли на Майдане. Никто не заметил, он не заметил. Ну, конечно, он скажет, что это путинская СМИ. Там вообще, конечно, такой вот... Как этот вопрос решать про достоверность информации, когда просто ставится ярлык, что это путинские СМИ, и все, и как бы на этом основании просто не принимаются твои аргументы. Ну, как-то вот интересно. А у тебя какие СМИ? У тебя западные СМИ? А, либеральные СМИ. Ну, а либеральные СМИ, они откуда информацию черпают? Более того, я ему пытался в самом начале объяснять, что там целая армия, вообще говоря, на Украине работает. На самом деле не только на Украине. Там разработка, скажем так, информационных войн, это целое направление, в самом-то деле. Оно, наверное, не сильно как-то светится. Наверное, но там давно уже эти теории разрабатываются, давно отрабатываются методики информационных войн. Информационные войны — это война с помощью информации, там, с помощью каких-то вбросов, с помощью каких-то фейков. То есть, опять же, у нас вот вопрос возник, вот он во всем, причем сравнивал, вот я говорю про коррупционность Украины, а он говорит, и Россия коррупционна. Ну, это да, то есть и в России есть коррупция, и тоже достаточно высокий уровень. Но вот чисто берем структуру, и структуру эту смотрим, и вот Россия коррупционна, скажем так, вот одна структура, в которой коррупционность проявляется, что там, да, допустим, там какие-то берут бюджеты и где-то как-то их осваивают, там известные были случаи, и посадка вот этих с целой серии генералов после того, как Путин пришел к власти, в смысле после повторных выборов, ну, после последних выборов Путина. То есть я ему объяснил, почему это происходило-то. Почему он, конечно, такая вот рационализация была, что ну народу надо же показать, что кого-то там задерживают. Ну какая-то вот такая очень странная в самом-то деле цель у государства, то есть что-то там народу показать, что какие-то идут посадки, то есть какие-то показательные посадки. Ну, я думаю, что это какой-то бред, честно говоря, потому что это надо уж совсем так государство, ну как сказать-то, рассматривать какую-то довольно-таки туповатую организацию, у которой очень странные цели, которая там все под себя подмяла, какой-то такой дикий левиафан антинародный, который там все для себя, все ворует странным образом. А как тогда работает экономика? Почему экономика, допустим, растет? Почему мы живем хорошо? Я вот ему говорю, слушай, ну вот смотри, ты говоришь, что они все воруют у нас, а мы-то живем, смотри, хорошо, спокойно. То есть у нас все есть, все в магазинах есть, люди довольны, а смотри, Украину возьми. А там вот бусификации сколько этих происходит. Ну, то есть у нас вот такой вот спор был, он то туда, то сюда, и там я свои аргументы, он свои. И здесь вот начинается, например, по этому поводу такой вот интересный рационализация основы. Я называю это рационализацией. Это психологически вообще защита, но в данном случае я использую как рационализацию, как обоснование для себя, обоснование для своей парадигмы, скажем так, для своей психики. Ну это так вот. Если, скажем так, объяснять это.
То есть, ну и вот он говорит, да, ты знаешь, почему там так хватают? Ну, то есть, странным образом он даже пропускает тот момент, что это жестоко, незаконно, и такое вот насилие в отношении людей, когда тебя берут и засовывают в машину, там вплоть до того, что со смертями. То есть столько случаев, столько видео в сети уже. Даже спор был между Зеленским и Рубио в Белом доме. Все помнят, когда Рубио про это сказал, а Зеленский ему сказал, а вы в Украине вообще были? Он говорит, да я вот вообще-то видео-то смотрел, видео-то достаточно много, то есть там вот уже на уровне Белого дома там уже начинается такая вот какая-то странная отрицалова того, что там творится. Ну и здесь вот такое идет странное обоснование. Знаешь почему? Вот человек просто проглатывает вот то, что это вообще какая-то жесть, что там нарушение прав человека, там, причем такое жесткое нарушение идет, что там насилие применяется, что оно вообще незаконно, там даже в некоторых случаях даже по законодательству Украины. Вот это вот все упускается. Говорит, а знаешь почему это происходит? Потому что там народу не хватает. Ну нормально так. Ну то есть народу не хватает, поэтому можно все. Можно творить с людьми все. Это вот я говорю, вот, что там вот такая рационализация идет во всем. То есть а в России, говорит, вот мобилизация была. Я говорю, ну, во-первых, частичная мобилизация была. Во-вторых, никто так не хватал людей. Ну, вот если бы не ну, что-то такое, он сказал, что просто людей достаточно. Ну, то есть, каким-то образом он считает, что это нормальная такая вот мобилизация, бусификация, которая происходит на Украине. Он считает, что это нормально. В нацистской Германии такого не было. Никто там не хватал так жестко и не мочил людей на улице. То есть, вот до чего доходит? Да вот обоснование идет рационализация во всем. Вот в каждой там это. И вот мы с ним поспорили, он, короче, в итоге сказал, ну, с тобой все понятно, все, бесполезно с тобой что-то спорить, что-то типа того. Ну, и как бы я так тоже я сразу остановился, он там что-то снова пытался продолжить. Ну, я снова начал отвечать. Ну, надо уметь останавливаться, чтобы там, как сказать, не горячиться обоим, на эмоции не выходить, надо просто сразу останавливаться. Ну, я так вот. И все. Ну, вроде мы с ним так попрощались за руку, как бы он пошел, все. Ну, много чего много чего это. Ну, вот мое общее такое вот заключение, все-таки человек настолько мозги промытый, я ему вот объяснил. Почему я ему объяснил, что я вообще этой темой уже давно занимался, я понимаю, почему ты все это рационализируешь. Потому что твоя психика не может согласиться. То есть это психологическая защита. Потому что вот я ему объяснил, что у меня было такое, что в начале СВО несколько месяцев у меня было такое полудепрессивное состояние, очень сильно давило. Я это прям чувствовал, как мне на психику все это очень сильно давило. Вот эта вся ситуация с СВО, что там началось, как бы, ну, в итоге моя психика как бы выдержала, да, это было больновато, это было депрессивно, плохо, но моя-то психика выдержала, она не стала использовать какие-то вот эти вот психологические защиты. Опять же, у всех людей психика разная. Вот, поэтому, да, там кто-то плывет, кстати, ничего себе. Это Глистофан или кто? Не могу понять. Ничего себе. А сейчас куда-то исчез. Это, по-моему, это не Глистофан. Смотрите. Это кто-то плывет. Блин, это какое-то животное, кстати. Ну-ка, сейчас я попробую засветить его. Нырнул. Вон поплыл. Смотрите, кто-то плывет. Кто-то такой побольше. Это не Глистофан вообще. Снова нырет. Какой-нибудь бобер в самом-то деле. Сидел, записывал. Ну да, это на бобра похоже вообще.
Ну да, животное какое-то. Походу бобер. Боберчик. По ночи решил проплыть вдоль пляжа. А там утята вообще-то у нас живут. Это я бобру говорю. За прудом, может, не стоит заплывать-то. Вон он опять появился. И поплыл дальше. Ладно, все, удачи бобру. По-моему, бобер. Так вот. Давно не видел. Ладно, всем пока. Здесь вот за пруда, где живут эти утятки наши. Сегодня я их кормил. Все, всем до свидания, удачи. А мой костер.